Данилом Китанин. Салют. Это вот где женек работает? Да. Что это вообще? Салют. Они за деревья вообще салют будут пускать? Да? Они вниз стреляют. Где высоко? Пока не видать нифига. Там за облаками что ли стреляют, я не знаю. Что такое видео? Машина. Стрёмно. Нет. Ты. Ага. Давай, давай. Что это такое? Какой-то фонтан. Похож на фонтан. Это спустится. Смотри, смотри, как высоко. Может, раньше вообще прям было, да? Дуванчик, дуванчик. Мы стояли раньше под ним. А дуванчики. Тут не забывает высоту. О. Сейчас начнется, наверное. Что? Сильно-сильно будет. Ты. Сильно сейчас? Я была маленькая, боялась.
Не, и так вот эти.